Это, видимо, потому, что мы были готовы к жесткой игре. Но к такой жесткой игре, где удары спереди чередовались ударами сзади, с подтяжками. Hänen tilalleen sitten Markus Törnmal, jota tuota etutopparinkin paikkaa on Lahden 69 pelannut. Neuvostoliitto tekee samalla sitten jo kolmannen vaihtonsa. Neuvostoliitolta tulee peliin numero 13, Sergei Halenikov, ja kentältä pois numero 9, Martti Kuusela, joka voittalle. Ja sitten jatkossa Sergei Halenikovin kova laukaus yli Suomen maalin. Aivan suunnitelmien mukaan neuvostoliittolaiskulmuri ei mennyt. Jatkaja olisi pitänyt olla tuossa petutolpalla. Suomalaispuolustaja siihen kuitenkin ehti ensimmäiseksi omien hallussa. Ja sitten rauhanillisesti rakennellen lähdetään nostamaan omia hyökkäyksiä. Siinä Keijo Kousa joutui kaatamaan Vladimir Bessonovin ja tuon Kiiven Dynamon pelaajan. Pienen konttaamisen jälkeen vapaapotku sitten Neuvostoliitolle. Aleksander Tsivatse ja Sergei Halenikov pallon takana. Suomella viiden pelaajan muuri. Sitten Tsivatsen laukaus, se on suora veto. Ja näin Olli Huttunen joutuu sitten turvautumaan nyrkkeihinsä, jotta saa tilanteen torjutuksi. Erittäin komea Tsivatsen laukaus, mutta ja laukaus ohi Suomen maalin. Loppujen lopuksi ihmeen vähän Neuvostoliittokin on käyttänyt näitä kaukolaukauksia tässä kamppailussa. Aivan sellaista myötätuulta. Te nähneet tästä kamppailusta toisen jakson kokonaan. Ja tällä toisella puoliajalla Suomi on kyllä esittänyt parempaa peliä. Block into the threatening position as well against Duxbury and Oganessian. And Oganessian and over the head of Litovichenko. Quite an open match now. This is Alenikov. By blocking and Alenikov, that's going to be a goal kick, but there was a lovely move there between blocking and Rodionov, which national level in England, certainly the Soviet coach Malafeyev will be pleased with the way things have gone up to now, although his team might well have been further ahead. Ja, skuddet var bra det. Fra Alenikov fra Dynamo Minsk mot Erik Thorstvedt, som har hatt det travelt absolutt i kampens første minutter. Og kampen bare fem minutter gammel da vi ser denne situasjonen i repetisjon. Godt tilslag på ballen. Litt heldig han også. Og ballen forandrer retning, og Thorstvedt. O entre o adjunto de Toshak, Pedro Gomes, dando instruções à equipa, mas aos 18 minutos ainda da primeira parte, de novo Sokol obtia o segundo golo, em recarga uma bola ao poste e anulava assim a desvantagem de dois golos. As coisas estavam, portanto, muito mais complicadas para a equipa leonina, que a jogar fora via a vantagem que levara de Lisboa, anulada demasiado cedo. Viria o prolongamento, em que o resultado não sofreria alteração e, naturalmente, teve de se recorrer ao desempate por grandes penalidades. Desempate que foi fatal para o Sporting. E este é o momento culminante quando Carlos Xavier atira de forma a permitir a defesa de guarda-redes do Dinamo de Minsk. Depois, Alenikov marcaria a última grande penalidade, dando a qualificação à equipa soviética que cometia a proeza de, pela primeira vez, uma equipa da URSS eliminar uma equipa portuguesa. Даже норвежская команда, которая по статусу, в общем-то, была ниже, чем
а все остальные в этой группе она претендовала на многое. Сборная СССР может забить еще мяч, если бы не Клаус Берггрен. Он выносит мяч с линии ворот и не дает отличиться Сергею Алей. Уриновичи, Гайтамачес Бурти, Саджарима Мойдани, да, Эртит Ноли. Эртит Ноли, Минский с Динамо Сасаргеблот, Эсмохта, Неоретаймис, Метотхмете Цудзе, Сергей Алейникова, Гайтана Бурти. Залиан каргат Гайтамачес Джарима Ахла Минскелебма, Центридан Уриновичма, Гадаадзо да Бурти Алейникос, да, Алейникова, Орнцвелтан Ортабрцолаши, Шесло Буртис, Сустат Карши Гагзан. Машасе матчис, Месамоце Цути, Эртит Ноли. За достояние Парк де Пренс в Париже. Тишина на стадионе. Болельщики чего-то ждут. Но стадион взрывается, как только мяч у хозяев поля. Они приближаются к штрафной площади. Удар издали. Бил Сергей Олейников. На всякий случай Жоэль Бац бросился за мячом, но увидел, что он летит мимо. Финал европейского первенства. Или сегодняшняя команда, которой предстоит играть в Австрии и в Швейцарии на чемпионате Европы уже текущем. Молодцы хотя бы тем, что туда попали. Вот сравнивайте, проводите параллели. Ленина зрителям и участникам финального матча на Кубок Советского Союза. 2-1 минские динамовцы выигрывают. Снова идут вперед. Куринович, нет, мяч он не получает. Здесь борьба за мяч. Кондратьев. Вот опасный момент. Нет ни игры. Удар 3-1 впереди Минская Динамо. Киевляне, полагая, что соперник в положении вне игры, остановились. А все было по правилам. Судьи встречу не останавливали. Вот посмотрите, передача, по-моему, это был Олейников, еще раз, не было вне игры. Вот обратите внимание, игрок, это был, по-моему, Демьяненко, был последним игроком перед вратарем киевского футболиста Минзнама. Виктор Чанов подошел, вот посмотрите, поставил, подкатил мяч к 11-метровой отметке, зная, что соперник уже сам удобно установит мяч на этой самой роковой отметке. А вратарь займет место в этой самой роковой черте. Итак, удар мимо! 9-й номер, Сергей Олейников промахивается. 3-1 в основное время минчане. Счастье было так близко. 3-2 вели. Оставались считанные секунды. Штрафного Добровольский сделал передачу на Литовченко, а завершил атаку подоспевший раньше других Олейников. Желанная ничья 1-1. Ничья, вселяющая надежды на успех. Solo pareggio a pochi minuti dalla fine dopo aver attaccato parecchio, ma è stata colpita dal gol di Kondrakiev al quinto minuto del primo tempo. Aveva da poco colpito il palo, ecco Kondrakiev in posizione regolare che controlla bene e batte il portiere sull'uscita. Rivediamo l'azione, qui è in posizione regolare, vedete che c'è l'altro giocatore che era dentro l'area di rigore, quindi regolarissima la posizione di Kondrakiev, bravo a controllare e a segnare. Судя по всему, это входило в предматчевые расчеты Ивана Савостикова. Наша команда уверенно выстояла и извлекла было из тактических запасников досконально опробованное оружие контратаки. Их стремительные волны не раз докатывались до штрафной Реала, но хозяев подводили торопливость и неточность в тот самый момент, когда требовалось едва ли не главное – сделать нацеленный голевой пас партнеру. Захваченный напряжением интересной тактической дуэли, азартно загудел переполненный стадион. И вот тут-то случилось неожиданное. Почувствовав, что чисто игровых аргументов в споре им не достает, гости пустили в ход грубость.
За спиной судьи ударом в лицо локтем вывели из строя Деркача. Очень хотелось посчитать это досадной случайностью. Но как быть тогда с другим похожим эпизодом? Уже во втором тайме, когда тренерам минчан пришлось заменить и травмированного защитника Гомонова. Прерываемый надоевшими остановками, матч продолжался на 7 минут дольше положенного. Из-за этого он явно терял в зрелищности, но увлекал другим, борьбой характеров, неясностью исхода до самой последней секунды. Финальный навал Реала не таил загадок для минчан. В жестких единоборствах с соперниками не спасовал никто. Но, на мой взгляд, лидерами динамовцев были в этот вечер мудро руководившие обороной Боровский и Гоцманов, неустанно искавшие голевые шансы в атаке. Ничья, равная поражению, так огорчила испанцев, что впервые за время проведения в Минске подобных встреч представители команды соперников отказались от участия в послематчевой пресс-конференции. Выполнением оборонительной функции команда справилась, а игра, как таковая, на контратаках, по-моему, не совсем получилась. Почему, на ваш взгляд? Это, видимо, потому что мы были готовы к жесткой игре, но к такой жесткой игре, где удары спереди чередовались ударами сзади, из-под тяжка, мы, честно говоря, не ожидали. Игры, как таковой, не было, были одни свистки основ, и поэтому, видимо, и контратака наша не сработала. Исключен. Олейников с подачи Гоцманова восстановил равновесие. 1-1. Спартак про... Ну вот Олейников сыграл без всякой надобности рукой, и Родионов четко реализовал пенальти. Это был его 100-й гол чемпионата. Спартаковцам не только удалось... Скажите, вот преимущество московского «Спартака» в первом тайме игровое, территориальное, хотя вы ведете в счете, чем вы объясняете? Ну, в первую очередь, я объясняю это тем, что все-таки «Спартак» из года в год практикует работу, игры, тренировки на искусственном поле, поэтому намного легче. У нас такого зала нет, поэтому нам намного тяжелее. Тем более, что мы тренируемся то на улице, то в зале, это очень тяжело. Сейчас было 5 или 6 футболистов, 2 турецких и остальные наши были. Но, естественно, это численное преимущество привело к тому, что мяч оказался у сборной команды Советского Союза. Олейников. Протасов. Можно бить. Удар. Отличный удар. Из трудного положения играл наш Олег Протасов. И обратите внимание, в борьбе с защитниками обработал мяч и в падении нанес удар низом. С трудом. Эрикоглу Энгин отбил мяч. Здесь нарушение правил, бесспорно. Австрии, а вот с исландцами, советскими футболистами придется играть уже в гостях. Подходит этот непростой к концу матч. Ну и вот замена вместо Олейникова. Динамо Минск. В игру вступает Гела Киташвили, Динамо Тбилиси. Это его первое выступление. По-моему, я вот, не знаю, может быть, где-нибудь еще он выходил на замену. Но в официальном матче первое вступление в составе сборной команды СССР. Это олимпийский. В нем имеют прежде всего наши футболисты, но также сборная Австрии. Я напомню, 2 из 5 команд, участниц этого турнира, получат путевки на финальный турнир чемпионата мира. Вполне возможно, что 9 очков, которые уже имеют, на выход в финальный турнир чемпионата мира. Вновь штрафной справа, и вновь его готовится выполнять Рональд Креер. Олейников мяч отбил. Добровольский хотел сыграть на Заварова. Штайнман. Ну и показалось мне, что грубо там сыграл Штайнман. Нет. Арбитр показывает, что можно продолжать игру. Михайличенко. Штаман. Пошел вперед вот в этой атаке и свободный защитник сборной ГДР. Вот обратите внимание, сколько человек, сколько футболистов нашей сборной участвовало в этой комбинации. Она еще не началась. Вот здесь начало. Михайличенко бросается, отбирает мяч. Корнеев, Шалимов,
И великолепный удар 17 метров в верхний угол ворот Сергея Олейникова. 4-0. Радость зрителей, радость настоящая, неподдельная. Тем и хорош футбол. Он приносит радость. Ну, конечно, хороший футбол. Прицел и выстрел. Место. Ну и пожелаю.